Honda Stream, двигатель К20А. Появился стук в двигателе при сбросе газа, также на определенных оборотах под нагрузкой. Похоже на шатунные. Сняли поддон. Внутри стружка. Сейчас будем смотреть, что стучит. Чтобы снять поддон, подрамник нужно приопустить, мягко говоря. То есть он отпущен по кругу. Здесь держится на одном болту. Вот. Причиной стука не четвертый цилиндр, не третий, где-то скорее второй либо первый. Чтобы до них добраться, до бугелей, нужно будет снимать масляный насос. Чтобы снять масляный насос, нам нужно будет открутить планочку успокоителя с 3 болтов и снять цепь. Цепь можно снять, не разбирая ГРМ. Масляный насос разбирать тоже не будем. Открутим его только от поддона для демонтажа. Он держится на 4 болтах. Нашли причину стука. Шатун на 2 цилиндре. Сейчас будем снимать, смотреть, обойдемся только вкладышами или коленвал. Итак, сняли вкладыш. Видно, наверное, на коленвале тоже есть задира. Но выработка небольшая. Также по вкладышам. Вкладыш старый и новый. Практически как фольга. Будем менять вкладыши, почистим коленвал и посмотрим, что из этого выйдет. Ну вот, заполировали вал. Сначала шкуркой меленькой, потом скотч-брайтом. Остались все-таки вот такой скотч-брайт серый. Остались все-таки некоторые моменты. Возможно, видно, но они как таковые не ощущаются даже на палец. То есть следы есть, они как внутренние задиры. Будем собирать, пробовать. Если не поможет, меняем мотор, конечно. А так, временная мера вполне себе. По маслонасосу нареканий нет. Сетка чистая, не забитая везде. Выработки тоже нет, люфтов никаких нет. Остался небольшой звучок. Но люфт стал гораздо меньше. Будем собирать, готовиться к замене мотора. Запустили двигатель. Посторонних звуков в работе не слышно. Также пропал звук при сбросе газа. На какое-то время хватит.